день, дорогие друзья! С вами Павел Платонов. Всем большой привет из Иерусалима. Перед нами Сионские ворота старого города. И сразу вам предоставляется возможность прочувствовать вот эту экзотику выезжающего из крепостной стены автомобиля. Вот эти многочисленные углубления в воротах не от старости. Воротам этим более 400 лет. Построены они в период османского султана Сулеймана Великолепного. Углубления в воротах – это следы уже современного нам времени, и остались они от пуль после 1948 и 1967 годов. Ворота представляют собой часть общего комплекса крепостных стен старого города Иерусалима середины XVI века. Их название на иврите звучит как Шаар Цион. И такое название выбрано, вероятно, потому, что армянские и еврейские кварталы соединяются на юго-западе с горой Сион как раз этими воротами. На арабском ворота называются Баб-ан-Наби Дауд, ворота пророка Дауда, поскольку совсем рядом находится гробница царя Давида. Мы показывали ее в прошлой передаче, посвященной празднику Троицы. Это улица Армянской Патриархии. По ней можно пройти от горы Сион через Сионские ворота к Явским. Совсем недавно улицу отреставрировали усилиями мэрии Иерусалима. Армянский квартал старого города занимает самую маленькую площадь, но у него есть своя собственная стена. Первые армяне поселяются в Иерусалиме еще в первом веке нашей эры. А в начале IV века нашей эры с принятием христианства в Армении представители монашеской общины Армении поселяются также в Иерусалиме. По статистике на 2015 год в Иерусалиме проживает более 5000 армян, и порядка 500 живут в старом городе. Центральным кафедральным собором армян является собор святого апостола Иакова. Любопытно пройтись по узким улочкам христианского квартала старого города. В них всегда царила особая шумная и яркая атмосфера. И сейчас она не менее особенна, но значительно отличается от прежней. Все точно наоборот. Пустынные улицы, не слышно обычных криков торговцев и зазывал в свои магазины. А зазывать-то и некого. Исчезли паломники и туристы, и практически все многочисленные сувенирные лавки и магазины сейчас закрыты. Старый город Иерусалима отдыхает. А это сердце христианского квартала, храм Воскресения Господня, или как общепринято его называть, храм гроба Господня. Заглянем сюда. По сложившемуся в течение веков неизменяемому положению вещей статус-кво на святых местах у гроба Господня служат несколько конфессий. Иерусалимская православная церковь служит обычно прямо внутри кувукли каждую ночь, но в некоторые праздники совершает службы в том числе и по утрам. Богослужения осуществляют православные монахи-греки и арабы, постоянные жители святого города. Предстоятелем Иерусалимской церкви на сегодня является блаженнейший патриарх Иерусалима Феофил III. Армянская апостольская церковь служит кувукле ранним утром сразу после православных греков. Католическую общину в богослужениях у гроба Господня представляет монашеский орден францисканцев,
и их можно узнать по облачениям коричневого цвета. По статус-кво они служат прямо в Кувукле каждый день рано утром сразу после армянского богослужения. А это этнорелигиозная группа египетских христиан до халкидонской традиции. В Иерусалиме они имеют целую патриархию, примыкающую к комплексу храма Воскресения Господня. И непосредственно у Кувукли над гробом Господним с западной стороны они владеют небольшой часовней в честь архангела Михаила. Часовня расположена с той стороны Кувуклии, где находилась честная глава Спасителя во время его пребывания в гробе. Пройдя через улицу Греческой православной патриархии, то есть Иерусалимской православной церкви, мы снова погружаемся в удивительную атмосферу христианского квартала старого города Иерусалима. Также важными ключевыми воротами старого города являются Явские ворота, расположенные с запада при входе в христианские и армянские кварталы. На иврите звучат как Шар Яфа, и их внешний вход направлен на дорогу к древней Яфе на запад. В арабской традиции называется Баб-эль-Халиль, что означает «ворота друга», то есть Хевронские ворота, потому что здесь исторически был перекресток, ведущий с одной стороны в Яфа, а с другой стороны в Вифлеем и Хеврон на юг. У нас сохранилось замечательное видео Явских ворот 11-го фестиваля света в Иерусалиме, проходившего ровно год назад. Посмотрите, как выглядели эти стены ночного города Иерусалима. Рядом с крепостными стенами старого города находится Русское подворье. Это целый комплекс исторических зданий, построенных в период с 1860 по 1905 годы усилиями российского императорского правительства. Главным архитектором выступил Мартин Иванович Эппингер. Первым зданием, которое вы увидели, это здание Русской больницы, где практически с 1864 по 1914 годы оказывались медицинские услуги как гражданам России, так и местным жителям. К сожалению, в советский период, в 1964 году, Русская больница, как и многие другие русские постройки в Иерусалиме и участки земли, была продана правительством СССР государству Израиль в рамках так называемой апельсиновой сделки. Теперь в бывшем здании больницы располагаются различные отделы городской мэрии Иерусалима. Центральным кафедральным собором всех русских построек является Троицкий собор Русской духовной миссии в Иерусалиме, освященный в 1872 году. Подробнее о нем смотрите в нашем предыдущем репортаже о празднике Троицы. Печально сложилась судьба Елизаветинского подворья. Это одноэтажное здание площадью 4640 квадратных метров. Подворье принимало паломников в дореволюционный период, но затем было утеряно также по апельсиновой сделке. Сейчас здание окутано проволокой, потому что здесь размещен следственный тюремный изолятор и полицейский участок. Практически здесь расположена тюрьма. Примечательно,
Как и на здании больницы, так и здесь также сохранилась каменная табличка с историческим названием. Обращает на себя внимание красивый комплекс с башней посередине. Это Сергиевское подворье. Это здание, в отличие от многих других, не было продано в рамках апельсиновой сделки, но в нем находились различные арендаторы, которые покинули здание только в 2012 году. Здание было возвращено Российской Федерации в декабре 2008 года, после чего было реставрировано. Сейчас здесь функционирует отель и ресторан. К Елизаветинскому подворью примыкает красивое трехэтажное здание Николаевского подворья, открывшееся с 24 января 1905 года. Это огромное здание с внутренним двором принимало до революции десятки тысяч паломников. К сожалению, оно тоже было продано в рамках апельсиновой сделки. И теперь здесь располагается полицейский участок и управление картографии государства Израиль. С 2011 года был запущен проект Иерусалимского скоростного легкорельсового трамвая. Первая трамвайная линия Иерусалима имеет пока одну ветку протяженностью почти 14 километров и проходит через всю улицу Яффа, которую освободили от движения других видов транспорта. Теперь эта оживленная улица имеет множество кафе и магазинов, что привлекает как местных жителей, так и гостей столицы Израиля. Здесь царит благодушная и приветливая атмосфера. К улице Яффа в том числе примыкают различные другие подобного характера улицы
центре Западного Иерусалима. Отдельной жемчужиной Иерусалима являются крепостные стены старого города с протяженностью стен 4,5 километра, и они имеют 35 башен и 8 основных ворот. С 1981 года стены Иерусалима вместе с старым городом были включены в перечень объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Особой красотой выдается комплекс великолепной немецкой католической церкви Дор-Мицион, Успения Божией Матери, с высокой колокольней, устремляющейся ввысь. Она была построена с 1900 по 1910 годы под руководством немецкого архитектора Генриха Рейнарда в рамках обустройства этой земли бенедиктинским аббатством. Здесь сочетаются разные стили западного и восточного церковного искусства. На вершине креста колокольни есть флюгер с изображением петуха. Папской буллой IX века предписывалось устанавливать на церковных колокольнях и башнях флюгер с изображением петуха как эмблему суверенитета церкви. На этом я заканчиваю первую часть рубрики «Вдохновение Иерусалима». С вами был Павел Платонов. Надеюсь, вам понравилась рубрика и вы бы хотели увидеть ее продолжение. Большой всем привет из Иерусалима. Но на этом не спешите покинуть сюжет. Представляем вашему вниманию песню арт-группы «Запад и Восток» под названием «Иллюзия света», где используются ночные съемки во время 11-го фестиваля света, снятые год назад в Иерусалиме в июне 2019 года. Подписывайтесь на наши каналы «Россия в красках и путешествия» с Павлом Платоновым. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы получать уведомления на новые видео. Ставьте лайки и пишите комментарии. Будьте здоровы, всего доброго и до новых встреч! Мы ходим по тени дивного света, в ночной тишине он играет свой джаз. Ведь ценны мгновения теплого лета, страницами дней пишут песни про нас. Ночные огни освещают нам полночь, неоновый рай, вдохновитель идей. И свет фонарей стирает здесь горечь несбывшихся грез и мечтаний людей. И светом залиты ночные проспекты, волшебные краски в палитре камней. Гармония ритма, мелодий, фрагменты рисуют картины усталых ночей. Ночные огни освещают нам полночь, неоновый рай, вдохновитель идей. И свет фонарей
стирает здесь горечь несбывшихся грез и мечтаний людей. Иллюзия света, фантазии красок, а строят картины неоновых волн. Проходят мгновения, снимаются маски, и ночь забирает у света свой сон. Ночной свет прекрасен, вне всяких сомнений. Он мир наполняет своим волшебством, мелодией красок, палитрой мгновений, пространством оттенков, ночным миражом.